и Спартак выиграет. Игорь Назаров там разобрался с Сергеем. Вот за Фиксует Александр Соловых и в в средней зоне у синей линии. Ой, ой, так на грани все риска и на грани пола. Так, надо... Шайба в оборотах здесь. Роман, подождите, я больше смотрю на, на потерпевшего здесь. Роман, неужели... Спартак забрасывает четвертую шайбу, но тут Роману не сладко. 57, передача 66 с передачи... Я за романом больше переживаю, который, возможно, даже никто и не заметил, и не обратил внимания. 4-2 рахуна стоит так по Поперду на второй хвилине третьего периода. Ну, это мой прогноз, кстати, Валентинович, да? Вот он сбылся, но раньше времени. Иду. Все-таки арсенал забросит так. Думаю, забросит. Нет, кто-то забросит, да, но арсенал бы. 4-2. По ходу игры 2-0 было на корость Спартака, потом 2-2, потом под конец периода 3-2 и сейчас 4-2. Третий период. И ждем следующих доликов.